Вот, видишь, мы подцепили катушечку. Теперь мы вот такую вот фигушечку. Зараз мы ее вот так вот размотаем. Это на брали? Это, -э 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 да. А на кого? Это возле, возле, не, не на староконке, это возле э привоза. Вот, видишь, я ее сделал на четыре крючочка, бачишь? Вот, угу. а, дивись. Раз, вот, она уже у нас готова. Теперь мы берем карабинчиком, зацепляем ее. Вот сюда. Карабинчик на место. Карабинчик здесь у меня еще один есть. Хорошо. Ночной карабинчик за карабинчик. О! Все. У нас готов спиннинг на 4 крючка. Сейчас мы будем наживлять червячки и попробуем вот эту вот штучку, дручку. На верхнюю я предлагаю <как> два шарика одеть. А Медовые с медом. будет забагато, зараз ну, мы попробуем. Одну велику, другую трошки. Поменьше. Главное, чтобы он на крючок не попался. Mm -hmm. Цей песик. Раз. И вот сюда другу. Теперь у нас есть червячки. Свежие накопанные у вас, кстати. Да, у вас. Сейчас мы их оденем. Так а что, у вас не было? Нет. Ой, какие гарнесенькие, да. Вот. Даже можно вдвоем. А что, у нас здесь сюда, да, да, сейчас будет. я ей нацеплю. Да, красивая. Красивая. А, это фигурка. Я Оле делаю удочку, так, чтобы на большую рыбу, чтобы было, на огромную. Вот такая удочка, хорошая, купленная на Староконном. О, у нас такие на даче остались. Сейчас, я ее уже подготовил, сейчас мы ее размотаем. О, оно у нас уже готово. И раз 5. П'ять. Раздвинулый. Теперь мы ну, должны сделать глубину ей. Ну, где-то вот так для начала. А там уже будем мерить и смотреть, какая тут глубина, так сказать. Это нам уже не надо. То есть на поплавочном тике червяк. Да, тики червяк. Вот сейчас мы его нацепим и мама будет пробовать. Пока я буду ту удочку а делать? Тут надо глубину, да? Ну, я пока поставил такую, я не знаю, какая глубина. Сейчас будем смотреть, больше, меньше. Будет или Да, я знаю, что Что в планах? С кем мы зловом? Что бы на жареху, что было? Так, где жите? Чтобы не подраться, что а. как дырка. Угу. ну, конечно, могу так. Отмерим, сколько нам надо. Так, все, можно закрывать. Очки можно сложить. И будем пробовать. Відправила мати на закидушку, а сама на поплавок. Ну теж, бачите, рибка, вона щось там скидується, щось хапає. Але так, щоб щось клюнуло, я ще не бачу. Ну Так, да, поплавок веде трошечки так кудись. Хтось її піджовує. Але так, щоб зачепитись, поки ні. Малая местина, конечно, дуже гарна. Ваше мнение? <свят> гитара была лайка. У меня нет мнения, вообще нет. Только что же сказала? Лучше не правда? Мертвая гитара. <свят> а Здесь рыбы нет. Здесь Она нет. вся пошла туда, да. на дальний кордон. <свят> что значит. Нет, лучше скажи Днепра, нет ничего. Лучше Днепра нет рыбы. И рыба самая вкусная. Здесь, понимаешь, рыба ловится только по одеске. Взял денег, поехал на привоз и поймал. А это так, выехал кофе попить, это просто подышать свежим воздухом. Во-первых, а во-вторых, были бы мы одесситы, мы бы на что-то и клюнуло бы. Надо, может, слово какое-то надо знать. Ага. Типа картина маслом или... Ну, типа что-то такое. А так она посмотрела, херсонцы, та у вас своей там вала. Здесь для своих не хватает. Он. Рыбак на рыбаке там сидят, а рыбы нет. Ну, ничего, есть еще вариант. Вот эти удочки, что я купил, пойти на барахолку, продать и купить рыбу. На 600 гривен, да. Ну, за 500 продадим, и, за 300 даже, и рыбы и, купим. И, и забить морозилку. И все. И кота приехать накормить. Ай, не знаю, подождите. Верховодочка, боже, где наш мешок. А я не знаю, где наш мешок. В мешок, надо все в мешок. Срочно, бежим. В мешок. Куда? ей А где ты мешок ложишь? Какой? Ну, куда рыбу сложим? Подсакай, yeah? no. Вот это же, Верховодочка. ходит, да? она ходит, ну, так надо миленькие, миленькие червячки принести. Сейчас я принесу. Так а что? Боже мой, птичка. Так может кошки отбудет. Ну, если мы ничего не поймаем, то Она уже готова, каже. Да. Да то тебе скажет. Что вы знаете, что вы показываете? Идите ну, сюда. Я думаю, что это я не знаю, что они забрали. Короче, повно... мужик забрал вот это вот. Что это такое? Думаете, поганка? А чем пахнет? Ну пахнет грибом. Ну так поганка же тоже так пахнет. Блин. Их там прям целая поляна. Так, SocaPro, что это за гриб? Напишите нам в комментариях. Ну, раз мы думаю... такие блогеры. Я не думаю, что-то такое черное внизу. Коричневое. Да, и є... так. пластинчики такие. Кто знает, что это за гриб, скажите. Ну що, кішка вполювала мишку. Так, да, серйозно, вона впалювала мишку, поки ми тут рибу ловимо. Тато вполював рибку. Я вполювала от букет з очерету. Мама нічого не вполювала. Чекаємо на неї, що вона? А, ні, я вибачаюся, гриби їх хто збирав. Все, у кожного по заслузі є. Можна їхати. Так, це наша кінь. Ми її прозвали як? байка, правильно. Так. Тримай, Тримай моя газу. Триває А такое, ти будеш їсти слов? І... Так, звісно, буде. Розуміють. Ай, молодець. До білого. То, То дайте зразу другу, ні. Угу. Ну зараз. Не хоч. Обаче вона така, ну. Такая, ну не, не, не накинула, що там голодна, така що а, і ще. Поки... Та вона ж мишку поймала, звісно, Ай, вона вже хороша. не голодна. Отава все, що От, Все, А що мала? Для костки тут ще треба. Що треба? Отака рибалка. Під Одесою, на. да? Так. Показуйте, що ми опірствуємо. Апірствуємо у нас сьогодні. Яйця. На яйця. <світ> у нас шарлотка. Ніяна. Ого! І домашній, домашній, масло, домашні колбаски маслового приготування. Домашні колбаски? Там пише при печені. І вітерець. так. Да. До речі, от гірчичка. Чистити яйця. <світ> Добре.